Дмитрий Медведев это президент, который подписал признание независимости Абхазии. Вот. Человек, который пользуется большим уважением и авторитетом в абхазском обществе. Но это не говорит ни о том, что у нас были, кстати, также обращался к Алексею Федоровичу Затулину, который как-то не так выразился там по Абхазии, хотя он по сей день, я считаю, Затулина большим знатоком Абхазии. Вот. Медведев не по рассказам знает позицию Абхазии. И 2008 год, мне не даст, наверное, соврать Сергей Миронович Хамба, я помню, и Сергей Васильевич Багапщ рассказывал как-то при встрече, как им было сложно подойти к ситуации, вот подписание, признание. Там были разные формы, разные методы и тому подобное. Тогда была тоже принципиальная позиция, кроме независимости, другие варианты Абхазия даже рассматривать не будет. Вот уже 30 лет. Я вот сегодня совершенно случайно наткнулся в интернете в интервью Владислава Ардзенба, тогда, когда еще мы не признаны были, когда мы были в жесточайшей блокаде, где он четко и жестко разъяснял. Мы с кем угодно готовы говорить на любую тему, но касающейся нашей независимости, мы ни с кем не будем разговаривать. Первым долгом, мы не те люди, чтобы научать экс-президента Российской Федерации, заместителя Владимира Путина по Совбезу сегодня. У него своя позиция, он его выразил. Но мы своими действиями должны ежедневно доказывать, что альтернативы независимости Абхазии на территории Абхазии быть не может. И любой, кто от этой линии отвернется, я имею в виду политических деятелей Абхазии, он просто станет изгоем в абхазском обществе. Это мы должны для себя четко. И вот эти всякие шатания в социальных сетях, всякие, понимаете, у нас есть закон, где четко прописано. И все люди, все наши жители, граждане, которые вольно рассуждают о будущей Абхазии, Генеральной прокуратуре давно надо было такой категорией людей заниматься. Это даже заниматься категорически законом запрещено. Обсуждать. Не тем более уже о референдуме, там ребята будут разговаривать, которые более эту проблему на сегодняшний день изучили, знают, потому что у нас даже референдум на эту тему проводить нельзя. Чем чаще мы будем об этом говорить, чем чаще мы будем бережно относиться к своей свободе и независимости, тем более уважительно будут относиться наши друзья, и никуда не денутся наши враги. Они тоже будут вынуждены, понимаете, уважать нашу независимость.